Ну вот я продолжаю снимать кино. Это самое. Сегодня будет кино про бруснику. Просто увидел, не смог это удержаться. В главной роли брусника. Вот. Ну, в смысле, я сейчас покажу, как она растет и как она собирается. У меня этого ковшика нету. Или как он там называется, чем собирать. Я ее руками собираю. Ну, вот, в общем. Вот она тут растет. Брусника себе растет, растет. Потом приходят, ну, всякие там животинки. И собирают ее. Эту бруснику. Ну, что там видно? Ягоду. Ну вот. Брусника. Гирлянды. Гирлянды есть. Главное, чтобы на главную роль медведь не претендовал. Нафиг он нужен. Вот. Ну, короче, вот я собираю тут. Бруснику подъедаю. Ну, я не знаю. Кастрюлька вот такая вот. Минут 20. Может 15. Я не знаю, я не засекал. Ну вот бруснику пособираю, потом шиповник пойду. Там есть шиповник. Он мелкий. А, малины, кстати, я не знаю, сегодня 2 же сентября. Вы не в курсе? Это малина растет, прям красная. Все, есть даже еще не совсем красная. Не знаю, но она мелкая. Не знаю, собирать ее, не собирать. Все время, если заняться нечем будет, пособираю малину. А пока бруснику пособираю. Ну, в общем, это. Посмотрите продолжение сериала «Брусника и я». А я пока буду собирать. Короче, ее когда много, ну вот гирлянды вот есть, вот, например, я вот так вот подставляю и прям вот так вот шелушу. Вот, раз. Раз. Ну, это когда много, здесь не так уж и много вот в этом месте. Ну, вот сюда можно подставить. Короче, неудобно мне одной рукой снимать. Не, ну как режиссер я, конечно, это иду на жертвы, вот собираю одной рукой тут, роняю половины. Так что это, приходите на бруснику в лес. Вот. Ну ладно. Всем привет. Подписывайтесь, кто не подписан на мой канал. Ставьте лайки. Все. Целую, обнимаю. До свидания.